Всем добрый день. Небольшой гайд по замене воздушного фильтра на Pajero 4. Предварительно берем, вытаскиваем все из бардачка. Бардачок держит по бокам два ограничителя. Нажимаем по бокам, отводим в сторону, и у нас отходит вниз. Дальше здесь есть небольшой шпингалет. Оставляем пальчиком и пальчиком просто отгибаем. Вот этот ограничитель, он здесь и остается. Вот у нас свободный доступ к фильтру. Берем, откручиваем один саморезик. Второй. И все, вот он наш воздушный фильтр. Вот так вот выглядит воздушный фильтр, на котором проехал автомобиль 7500 километров. То есть я его менял в прошлом году. У тех, у кого есть вопросы, менять ли не менять раз в год, ну, здесь, по-моему, ответ он очевиден, что менять надо. Да, у меня был не оригинальный воздушный фильтр, Blueprint. В этом году я приобрел такой же. Можно посмотреть его каталожный номер, если получится, конечно. Ну и все, дальше все в обратном порядке мы меняем. Достаем фильтр. Вставляем его на штатное место, закручиваем обратно два саморезика, один наверху, другой внизу. Где у нас будет второй саморезик? Ну и все, дальше все в обратном порядке. Одеваем на место шпингалет. Захлопываем бардачок. Все занимает по времени, но 5 минут. Всем удачи!